3 лучших бренда смесителей, по мнению дизайнера. На первом месте это у меня Джесси. У них очень крутой дизайн, особенно вот эти с кольцами. И очень классные разные цвета. Здесь есть, ну, понятно, золото, хром, здесь есть медь, здесь есть вороненая сталь, здесь есть шампань, здесь есть абсолютно все. На втором месте у меня Фантини. Здесь тоже очень необычный дизайн и все мои любимые цвета. И сталь, и хром, и никель, и вообще все. И самое практичное — это аксор от Филиппа Старка. Обожаю вот эту серию. Здесь может быть и мрамор, и стекло, есть еще в дереве, здесь в металле. Очень они крутые. И ручки у них классные. Сразу видно, работал здесь дизайнер.